Наступило время слушать Твое Слово. Проговори нам, Господь, чтобы мы могли измениться в Твой образ. Дух Святой, дай нам дух откровения сегодня. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Откройте, пожалуйста, Евреям 2 глава. Евреям 2, 17-18 стихи. Евреям 2, 17-18 стихи. Посему он должен был во всем уподобиться братьям, чтобы быть милостивым и верным первосвященником перед Богом для умилостивления за грехи народа. Ибо как сам он претерпел быть искушен, то может и искушаемым помочь. Я чувствую в моем сердце, что время наступило для нашей церкви влюбиться в Иисуса. Вы знаете, многие люди ходят в церковь, и они не знают Иисуса. Поэтому в этом месяце я не хочу, чтобы вы шутили с собраниями. Не пропускайте ни одно воскресное или служение или собрание в четверг. Я буду целый месяц проповедовать об Иисусе. Я хочу, чтобы Дух Святой открыл каждому из нас личность Иисуса. Чтобы мы могли его видеть. Когда мы будем его знать, тогда мы сможем влюбиться в него. Вы знаете, многие люди ходят в церковь, не потому что они, не благодаря, не из-за любви их к Иисусу, не благодаря любви к Иисусу. Они ходят в церковь просто потому что благодаря тому, что они получают от Иисуса. Ходят в церковь, потому что приятно в церкви. Ходят в церковь, потому что в церкви легче и хорошо. Ходят в церковь, потому что они получают исцеление здесь. Ходят в церковь, потому что Бог дает много чего. Но не ходят в церковь, потому что они знают Иисуса. Но это все изменится. Мы будем знать Иисуса. Мы будем ходить с Иисусом. Мы будем щупать Иисуса. Мы будем уметь разговаривать с Иисусом. Мы будем любить Его всем сердцем. Мы будем двигаться им. Мы будем существовать им. Мы будем прославить Его всем нашим деяниям. Это важно знать Иисуса. Муж Галилея, того, кто умер за вас. Кто был распят, чтобы мы с вами могли жить. Но не просто жить для себя опять, но чтобы наша жизнь начала отражать Его жизнь. Дорогие мои, поэтому Он был мертв. Поэтому Он был распятым. Чтобы Его жизнь, которую Он продемонстрировал нам здесь на земле, могла стать твоей жизнью. Что это значит? Его жизнь стать нашей жизнью? Чтобы Его деяния здесь на земле могли начинать проявляться именно через тебя, через меня. Конкретно. Это возможно. И это вовсе не тяжело. Он уже умер для того, чтобы это случилось. И это произойдет, когда у вас будет знание об Иисусе. Аллилуйя. Видите, все то, что Иисус делал, и все, кем был Иисус, кем являлся Иисус здесь на земле, может быть проявлено в тебе. Пастор, либо я, или любой пастор, не супермен. Мы не супермены. Мы не какие-то особенные такие люди. Мы люди, кому Бог открыл себя. И это Бог желает открыться тебе лично, чтобы ты просто знал личность Иисуса. Аминь. И я молюсь, чтобы Дух Святой мне помог сегодня. Потому что для этого Дух Святой был послан, чтобы раскрыть нам Иисуса, чтобы учить нас об Иисусе, чтобы Он открыл нам все то, что Иисус учил, и то есть Иисус на самом деле. Все то, что Он делал здесь на земле, когда вы говорите об Иисусе, люди начинают думать, что Иисус мог таким быть, потому что Он был Богом. Если вы скажете, что Иисус делал чудеса и знамения, они скажут, да, потому что Он был Бог.
И тут скажет, Иисус жил здесь над грехом, праведную жизнь. О, да, это же Иисус, он был Бог. Но нам это не просто не может. Но я хочу вам сказать что-то другое сегодня. Я хочу сказать вам сегодня, что все то, что Иисус являлся здесь на земле, Он хочет быть таким для тебя и через тебя. Когда Иисус пришел сюда на землю, Библия говорит нам, что Он явился здесь на земле, чтобы во всем. Посмотрите это 17 стих, который мы читали еще раз. Поэтому Он должен был во всем уподобиться братьям. Братьям имеется в виду нам с вами. То есть Иисус должен был во всем уподобиться братьям, чтобы спасти нас, ему необходимо было уподобиться нам, похожи на нас. Итак, когда Иисус пришел сюда на землю, если это новость для вас, молюсь, чтобы это изменило вашу жизнь. Иисус не был Богом. Когда Иисус ходил здесь на земле, Иисус был Сыном Божьим. Он не был Бог. Он был Сыном Божьим. Библия говорит на Филиппийцам, 2 глава, не спешите меня расстрелять или бросить мне камни. Я объясню вам. Вы поймете. Филиппийцам 2 глава, Библия говорит нам, что когда Иисус покинул небо, что Он оставил Его божественную природу там и принял образ раба и принял плоть, греховную плоть. Хотя Он не загрешил, не совершил ни один грех. Но это плоть, которая у него была способна была на грех. Просто он не поддавался греху. Аминь? Когда Иисус пришел на землю, чтобы искупить человека, это одно из условий было такого, чтобы он был во всем уподобен Бога, человеку. Вы знаете, когда человек упал в грех, Адам упал в грех, и Ева. Надо было, чтобы кто-то искупил их. Человек упал в грех, надо, чтобы человек выстоял перед грехом. И никто не мог выстоять перед грехом, чтобы победить дьявола и чтобы завоевать наше положение опять. Безгреховное положение, которое было в Эдемском саду. Не было такого человека, потому что все люди после Адама начали наследовать натуру Адама. А натура Адама была какая? Греховная. Поэтому, конечно, Бог мог бы прийти и сказать, дьявол, я тебя убиваю, я тебя уничтожаю и так далее. Но это не будет несправедливо. Тогда это значит, что Бог сам несправедливый Бог, но Бог справедливый Бог. Потому что человек не выстоял перед дьяволом, перед искушением, поэтому он потерял то господство над землей, которое Бог дал ему. Человек передал это господство кому? Дьяволу. Поэтому дьявол есть Бог, маленький Бог. Это земли сейчас. Временный Бог. Это земли. И чтобы искупить нас, и чтобы мы могли спастись от этого положения, необходимо, чтобы кто-то тоже из человеческого рода победил дьявола тем, что он не упасть в грех, и через смерть, через воскресение, через кровь. Это то, что сделал Иисус. Поэтому, когда он пришел на землю, он полностью уподобился человеку. Здесь? Он полностью уподобился человеку. Библия говорит, он уподобился. Что это значит? Это значит, Иисус был на твоем месте. Об этом я проповедую сегодня. Иисус был на твоем месте.
Дорогие братья и сестры, смотрите на меня. Многие из вас жалуются на свою жизнь. Многие из вас смотрите на себя и вы думаете, почему, за что, Господи? Многие из вас даже жалеют на Бога, ропщут на Бога. О, Господь, почему моя жизнь такая? Мой сын даже меня бьет свою матерь. Господи, почему меня такой муж неменяемый? О, Господи, почему мне так плохо перед грехом? Я не выдерживаю перед искушением. Почему только я в этой ситуации? Никто меня не может помочь. Пастор говорит, ничего не помогает. Он говорит, что Бог, но он меня не поймет, потому что он не в моем положении. Алло! Но послушай, дорогой мой, да, я не могу понять тебя. Да, я не в твоем положении. Но Библия говорит, что там, где ты есть сейчас, там, где ты находишься, Иисус был на твоем месте. Он уподобился человеку во всем. Что у тебя есть? Иисус был там, чтобы почувствовать то, что ты чувствуешь. Почему он был там? Чтобы он мог почувствовать и пережить все то, что человек здесь может пережить здесь на земле. Тебе плохо от того, что у тебя болезнь. Библия говорит нам, что он специально получил раны за наши болезни. Чтобы ранами его, боли, которые он получил в этой ране, чтобы вы могли быть исцелены. Он в этих ранах нес ваши болезни. В этих ранах чувствовал он твои боли, которые ты сейчас чувствуешь. Он знает, дорогие. Он знает, дорогие. Он знает, дорогие. Иисус знает твое положение. Он знает, что ты переживаешь, через что ты проходишь. Не думай никогда, что Бог тебя забил. О, нет! Библия говорит нам, что Он был уподобился человеку во всем, аллилуйя, во всем. И Библия говорит в 18 стихе, ибо как сам Иисус, сам претерпел. Слушайте, сам претерпел. Быв искушен. Он претерпел именно то, что ты сейчас терпишь. Что ты терпишь сейчас, Бог говорит, для того, чтобы Он мог тебя понять, Он претерпел это. Поэтому, когда тебе хуже всего, когда тебя никто не понимает, не открой рот, не жалуйся на никого, пойди в комнату твою, пойди в свою комнату и знай, что Иисус возле тебя. И расскажи Иисусу. Если я не пойму, Иисус поет. Если твой муж не поет, Иисус поет. Если твоя жена тебя не поймет, Иисус тебе поймет. Просто закрой себя в комнату. Только ты с Иисусом. Только ты с Иисусом. Он вездесущий. Он живет в тебе. Он возле тебя. Расскажи ему. Подай ему, положи свою голову ему на плечо. О, как утешит тебя. Он утешит тебя так, как никто, дорогой. О, тебе не надо искать человеческое утешение. Есть то утешение, которое идет в престоле живого Бога. Есть Иисус, который специально все это потерпел, чтобы ты сегодня мог положиться на него. Чтобы ты сегодня мог смотреть Иисуса в лицо и говорить, Господь Иисус, ты знаешь. Аллилуйя! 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 Иисус, Иисус, Иисус! И Библия говорит нам, потому что Он претерпел все это, то может
iskushaj me pamosh. To может, Валерий, to может искушаемым помочь. Ты видишь свои обстоятельства? Не смотри на человека, смотри на Иисуса, то может помочь. Не смотри на правительство и государство, смотри на Иисуса, то кто может помочь. Смотри на него. Знай, что он возле тебя. Он о тебе заботится. Он знает тебя лично. И ради тебя он претерпел это. Послушайте, дорогие. Если бы ты был единственный человек здесь, на земле, Иисус бы претерпел все это. Да, дорогие. Если бы ты был единственный человек здесь, он бы пришел все равно, девушка. Если бы ты был единственный человек здесь на земле, он бы пришел на твое место, чтобы понять тебя. Он есть лучший друг, дорогие мои. Мы часто ищем помощь там, где помощи нет. Поэтому нам надо знать его. Знать его. Не просто его силу, не просто его чудеса, не просто его исцеление, но знать его как лишь вот он. О мой муж, о мой ассистент, о мой партнер, о мой учитель. Ты и только ты. В четверг мы проповедовали об Иисусе, что он возле вас. Иисус был на вашем месте. Он нес, вы думаете, что у него, может быть, но он же был сын Божий, он же, это самое, у него было такое же состояние, как вы сегодня. Я вам скажу, у него даже была плоть, такая же греховная. Он мог пасть грех. Если бы он не мог пасть грех, дьявол бы его не искусил, не искушал бы его, потому что он не дурак. В каких-то смысле он дурак, но он знает, что Иисус мог бы пасть. Римлянам 5 главу, посмотрим, я вам так покажу в Библии, чтобы вы знали. Римлянам 5, или вернее, сначала давайте посмотрим 8. 8:3. Римлянам 8:3. Библия говорит здесь, как закон, ослабленный плотью, был бессилен, то Бог послал Сына Своего в подобии плоти греховной, жертву за грех и осудить грех во плоти. Бог послал Его Сына подобие плоти греховной. Вот, у него была подобная плоть, как я. Греховная, натуральная. Я помню, как Бог меня освободил однажды. Я был молодым человеком, я был студентом в университете, и там я был из, может быть, 15 тысяч студентов, я был один из немногих студентов, верующих. И искушение было повсюду. Это было летом однажды, я ходил на улице, и все, я занимался тогда, и было очень много искушений. И, молодые девушки, они отелевизировались. И я просто думал, вроде бы нет выхода. И Бог просто мне проговорил через этот стих, что Иисус Христос тоже был искушен во всем был искушен. Аминь. Он был на твоем месте. Неужели, когда я смотрю, я вижу, что искушение возле меня, вокруг меня, даже от девушек. Значит, Иисус, если он был искушен во всем, значит, у него было искушение там, и он не упал. Значит, я не должен упасть. Аминь. Многие из вас видят, что у меня искушение перед спиртом, перед алкоголем. Я не знаю, я бессилен. Ты знаешь, ты бессилен пока
пока Иисус не придет. Когда Иисус придет, соединиться с тобой, когда ты будешь знать, что и даже в этом Иисус был искушаем. Иисус был во всем искушаемый, и Он выдержал. Он выдержал, Он есть в твоем сердце сейчас, и сейчас тоже Он выдержит. Но уже теперь в тебе выдержит Он. Тогда не надо будет бороться против этого греха. Но Иисус, который выдержит сам, когда Он был в своем плоти, Он теперь в твоей плоти, и Он в тебе выдержит перед этим искушением. Что еще? Какое искушение еще у тебя может быть? Любое, перед деньгами, или искушение, что нету финансов? Посмотри просто на Иисуса. Алло? И попроси Его, Он живет в тебе, в твоем сердце. Иисус, ты выдержит, ты был искушаемым во всем. И ты выдержит. Дайте Богу силу, шанс, Иисусу шанс проявлять себя через вас. И Он даст вам ту силу, которую Он имел, чтобы выдержать. Я вам сказал, у Иисуса не была какая-то специальная плоть. Особая. У него была такая же плоть. Единственная разница между Иисусом и теми людьми, которые жили до Него и во время Его жизни, в том, что Иисус... Вы все слушаете сюда? Если кто спит рядом с вами, разбудите их. Что Иисус был рожден от кого? От Духа Святого и от Марии. Он был рожден от Духа Святого. У Иисуса было два рождения. Он был рожден от плоти через Марию, но его отец был не Адам. Его отец был Дух Святой. Это была выигрыш, в этом было преимущество. Потому что медицина даже уже подтвердила то, что Библия уже знала тысячи лет назад, что кровь переходит как раз от отца, от линии отца к ребенку. Аминь. Это уже доказано медицина. И поэтому Бог так планировал, чтобы отцом Иисуса был Дух Святой. Он не выбрал, чтобы Дух Святой был матерью. Человек будет муж. Но потому что он знает, что кровь должна быть непорочная. Понимаете? Потому что если бы это была кровь человека, грех уже там есть. О какой борьбе можно речь идет с дьяволом, чтобы победить? Значит, он бы упал. Но он не мог упасть. Он не упал, потому что он не наследовал кровь, греховную кровь. Все остальные люди, которые жили до Иисуса и без Иисуса, которые живут, они имеют греховную, как мы тоже, до принятия Иисуса, они имеют греховную природу. Значит, они грешат. Хотят, не хотят. Иногда многие вещи не хотят делать, но они все равно делают это. Аминь? Потому что греховная натура, природа. Вот, именно эта натура не была у Иисуса. Аминь? Это было преимущество. Потому что его дух, его кровь, он был рожден от Духа Святого. Но он также был рожден от плоти. И поэтому у него была плоть, такая же, как у нас. И также ты, дорогой, ты тоже должен быть рожден дважды. Аминь? Библия говорит нам, кто не родится свыше, тот не наследит Царство Небесное. А это Евангелие от Иоанна 3 глава 6 стих говорит нам, что рожденный от плоти есть плоть, а рожденный от Духа есть Дух. Мы все родились один раз, через отца и матери, через наши родители. Это было рождение по какому? От плоти. Аллилуйя. Но Библия говорит, чтобы наследовать Царство Небесное, вам следует, вам необходимо родиться дважды. Если бы вы родились только от плоти, вы бы остались в плоти. Рожденный от плоти есть плоть, вы бы всегда имели слабость перед грехом, вы бы служили греху всю вашу жизнь. И последствием это есть смерть в аду, срежение зубов.
Вечная смерть в ад, озеро огненное. Но Библия говорит, что но также после воскресения Иисуса, после смерти и воскресения Иисуса Христа, Бог предоставил каждому человеку шанс иметь такое же рождение, какое имел Иисус. Он был рожден от кого? От Духа Святого. И Библия говорит, что вы тоже должны быть рождены свыше. Что это за рождение? Это называется рождение от Духа. И поэтому Бог говорит, кто рожден от плоти, есть плоть, это никуда не годится, но поэтому у нас есть шанс быть рожденным второй раз. И как это рождение называется? Рождение от Духа. Поэтому, когда вы принимаете Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, вы знаете, что с вами происходит? Не понял. Не слушаю. Вы принимаете такое же рождение, какое было у Иисуса. У вас происходит духовное второе рождение. Почему Бог не мог это делать по-другому? Почему именно через принятие Иисуса? А это потому, что Иисус Христос, Он первенец. Колоссянам 1:18. Первенец среди братьев многих. Он первый был рожден так, и ему следовало быть показать, как нужно жить таким образом. После второго рождения, как нужно жить. Как нужно жить, понятно. Вот. Потому что он первый прошел этот путь, он жил и показал нам, как нужно жить. Алло? И вся его жизнь рассказывает Евангелие, правда? Теперь, почему именно нам, чтобы родиться от Духа, необходимо принять Иисуса теперь? Вы слушаете меня кто-нибудь? Потому что, принимая Иисуса в своем сердце, когда рождение свыше происходит, Иисус приходит к нам, Духом Святым, так? И Он начинает проявлять свою жизнь, которая, кстати, Он демонстрировал нам в течение 33 лет. Ту жизнь, которую мы видим в Библии, то, что Он продемонстрировал на практике. Теперь, когда вы принимаете Его, Он входит в ваше сердце, чтобы исцелить вас. Тогда разница заключается только в одном. Тогда Его Дух был в Его плоти. А теперь Его Дух в вашем, твоем плоти. Но суть человека это что? Плоть или дух? Дух. Поэтому Иисус сейчас начнет проявляться во все Его качества каждом человеке свыщерожденного. Вы понимаете, почему? Поэтому Иисус сказал, всякий верующий в меня, дела, которые я делал, сделаю так же. Вы слышите меня? Потому что на самом деле это не ты это сделаешь. Он в тебе живет, ты просто позволяешь ему явить себя. Поэтому не бойся молиться за больных. Не бойся даже молиться за мертвых людей. Потому что когда я стою перед ним, это как тень, когда я вижу свою тень. Я поднимаю свою руку, это не моя рука, это рука Иисуса со мной. Он сказал, что я был с вами, но я буду с вами и вас. Он со мной. Не я проповедую вам, дорогие. Есть кто-то внутри меня, который дает жизнь, эти слова, которые я говорю. Поэтому я не боюсь, когда я знаю, что он со мной. Но он не просто приходит и уже сразу становится гигантом. Алло? Слушайте, не спите. Алло? Аллилуйя! Необходимо, чтобы Иисус возрастал в вас. Даже Иисус, когда он был в своей натуральной плоти, да? Даже тогда ему надо было возрастать. Аминь. Если Иисус не будет получить рост в тебе, если он не будет расти, он не сможет расти до такого стадии, чтобы он мог совершить чудеса и знамения. Видите, что он не сразу начал все это делать. Когда он был маленький, он ничего не слышал, что он делал.
Правда? Потому что он должен расти в тебе. Вот, слушайте теперь. Иисус был на твоем месте, когда он уподобился тебе, правда? Теперь он требует от нас, Бог требует от нас, чтобы мы были на место Иисуса. Чтобы мы во всем уподобились кому? Это значит явить его, подражать Иисуса, любить Иисуса, изучать об Иисусе, менять свое сознание, подключаться к Иисусу, думать как Иисус, говорить как Иисус, ходить с Иисусом, уподобиться Иисусу. Аллилуйя! И когда он растет благодать в тебе, тогда ты получаешь его мудрость. Тогда его чудодейственные силы становятся твоей. Тогда ты начинаешь говорить, знать, как власть имеющий, как Иисус. Тогда его качество начинает возрастать в тебе. От Луки 2 глава 52 стих. От Луки 2, 52. Иисус же преуспевал. Это слово преуспевал, это то же самое, как возрастал. На английском там написано возрастал. Иисус же преуспевал или возрастал в премудрости и в возрасте и в любви у Бога и у человека. Слушайте, дорогие, Иисус уже вошел в вас. Это уподобится как рождение ребенка. Так? Когда ребенок рождается, чтобы он мог стать полноценным личностью, надо, чтобы делать, надо, чтобы растил. Правда? Таким же образом, Иисус уже в вас вошел. Это все его запас, потенциал Бога. Весь Бог в вас. Но как это проявится? Потому как вы позвольте Богу возрастать, Иисусу возрастать в вас. Как это делать? Изучай Иисуса. Знай, просто всегда, прежде всего, ты всегда должен знать, что я хожу с Иисусом. Он возле меня. Он во мне. Осознай этот факт. Осознайте этот факт, что Иисус возле вас. Не просто уподобиться Иисусу, это значит, может быть, иногда, раз так, и так далее. Нет. Он вас. Просто осознаете это. Давайте закроем наши глаза. Все. Иисус возле вас. Он так близко, как ваша тень возле вас. Ощущайте его прямо сейчас. И поблагодарите его, что он живет в вас. И что он возле вас. Не просто внутри вас, но он возле вас. Он ближе, чем ваша рука к вам. Вот он перед вами. Благодари его, что он во всем уподобится тебе. Что он пришел на твое место, чтобы ощущать то, что ты ощущаешь. Что он пришел на твое место, чтобы ощущать, пережить и пройти все, то, что ты проходишь. Чтобы понять тебя. Теперь-то тебе надо уподобиться ему. Чтобы двигаться, как он двигается. Чтобы уподобиться ему. Чтобы его жизнь могла проявиться через тебя лично. Поговори с Иисусом, как личность. Он так и есть. Обними его. Просто люби Иисуса. В своем воображении просто представь себе, что Иисус стоит перед тобой. А ты, как маленький ребенок, падаешь на колени перед ним. Используйте ваше воображение, просто благодари его. Библия говорит в Исаии, что он говорит, я держу тебя за правую руку. Я вожу. Вот как он держит тебя. Просто представь его. Я благодарю тебя, Иисус, что ты здесь возле меня. Что ты окружаешь меня. Я окружен тобой. Ты держишь меня за руки. И ты ведешь меня по жизни. Ты во мне, чтобы проявлять твою личность, твое качество, твою жизнь.
Slava тебе, Иисус. Во имя Иисуса. Аминь. Откройте, пожалуйста, Галатам 4:6. Галатам 4:6. А как вы, сыны, то Бог послал в сердце ваше Духа Сына Своего, вопиющего Ава Оши. Что это значит? Опять я попрошу ваше внимание. Я уже сказал, что была разница между Иисусом и теми людьми, которые жили с Ним и до Него. То, что эти люди несли, рождены от Адама. И они наследовали грех. Но Иисус рожден от Духа Святого. Поэтому это уже не его природа. Так? Но теперь не только Иисус, Он был первым. Но не только Иисус рожден от Адама. То еще, не только Иисус рожден от Духа Святого, то еще рожден от Духа Святого. А? Я рожден от Духа Святого. Я рожден от Духа Святого. Рожденный от Духа есть Дух. Я рожден от Духа Святого. Поэтому Бог, это то, что Бог имеется в виду здесь, что как только вы приняли Иисуса, что происходит? Вы стали сыновья Иисуса, раби Господа, Бога. Аминь? А кто первый сын Бога? Иисус. Иисус первый сын Бога. Аминь. Если Он сын Бога, и Он показал нам пример. Аминь. Если Он показал вам пример, как нужно жить сыну Божьему. А мы тоже сыновья, значит, мы должны жить, как Он жил. Но потому что мы сами не сможем это делать, Бог послал нам Духа Сына. Вы знаете себе, что Бог послал Духа Сына. Дух усыновления, который был в Иисусе. Что это значит? Это значит качество Иисуса теперь, который Он демонстрировал, когда Он жил здесь на земле. И Он это не делал не потому, что Он Бог. Вы понимаете? Я возвращаю. Он это делал, потому что Он есть Сын Божий. И как Сын Божий, почему Иисус сказал, я ухожу, но лучше для вас, чтобы я ушел. Потому что когда Он уйдет, тогда Он не будет ограничен плотью. Тогда Его Дух Сына, который действовал в Нем, будет в каждом из нас. И тогда Иисус не будет в Палестине только, но Иисус будет в каждом из нас. Алло, слушайте там. Иисус будет в каждом из вас, из нас, и как Он есть сейчас. Это значит, все то, что Он делал тогда, сейчас Он будет продолжать делать. То есть вы знаете, что Иисус продолжает делать все то, что Он делал в Новом Завете. А где Иисус? Вы думаете, почему тогда многие люди не могут делать многие великие вещи? Хотя Иисус живет в них. Потому что они это не осознают. Вот, вы теперь послушайте, дорогие мои. Иисус пришел к вам. Он говорит, что не вы меня избрали, но я вас избрал, чтобы принести плод. У Иисуса есть цель. Почему Он избрал вас? Чтобы Его жизнь могла продолжаться. Чтобы Его настоящая жизнь могла продолжать оплодяться через нас. Он тут сам Иисус, но просто в моем плоти сейчас от меня все отражает. Вы знаете, я получил это откровение, я всегда это проповедовал, я всегда это знал. Но за неделю назад Бог это явил мне по-новому. Сейчас я стою, я вижу, что я стою в Иисусе. Возле Иисуса. Он возле меня. Теперь я не боюсь молиться за больных, проповедовать, значит, воскрешать мертвых, потому что не я это буду делать, Он здесь. И ты тоже. Иисус огорчается, когда мы смотрим на себя. Она говорит, перестань смотреть на себя, убери свой взор от себя, начни просто твое я, отступать тут. Отступаю тебе место, Иисус. Каждый день в своей жизни, каждый день ты должен говорить, Иисус, я отступаю.
zadmeriat, te idipiridi. Proiazis u Jesus sheres meia. Toca paetam, lis paetam Iisus ușau, să nu te mă protejai vă slujenie este. Toni butanimat meia sivonia. Toni butanimat meia sivonia. Toni buslish meia sivonia. Iisus jest tudzie samo. No pakatini astupish sputi. Pakatini das mu mesta. On despoje podojate tadela. E pa mai vem actor nebot. Paisamu Iisus bude ispozować do bowa człowieka. Równa kakon desować. On daje сказать, что больше сделает. E paisamu dla Isusa nie ważna. Mужчина или женщина. Потому что Иисус живет там, не женщина делает дело, а Иисус сам. Он просто использует плоть женщины. Одна из самых могущественных женщин, которые жили на этой планете, которые Бог вообще, или женщины, или мужчины, одни из тех людей, которые Бог больше всех использовал, кроме апостолов, были женщины. Мэри Алис, Мэри, Мама Мэри называется, или Катрин Кулман. Все эти были женщины, и Бог использовал их мощно. Почему? Потому что они сказали, не я отступаю. Но ты, Иисус, если вы можете понять это откровение, что Он был на вашем месте, чтобы понять, вас уподобиться вам. Теперь мы на Его месте. Его же нет здесь физически. Мы здесь физически. Чтобы продолжать все то, что Он делал. Когда ты стоишь перед грехом, Иисус ходил над грехом. Ты просто позволяй Иисусу Его праведность, пускай Он просто вышел. Не я теперь стою перед этим грехом, но Иисус. А Иисус всегда побеждает грех. Когда тебе надо говорить, говорит, Господь, не я сейчас буду говорить, но ты возьми контроль. Иисус всегда знает, что говорить и что сказать. Когда ты стоишь перед болезнью какой-то, ты говоришь, о, Господь, это тяжело даже. Ты начнешь думать, что это тяжело, потому что это ты. Говорит, Господь, я отступаю, но ты. Он в тебе. Ты не можешь отделиться от него. Пока ты ходишь с Богом, Он с тобой. Поэтому просто отпусти Ему вперед. Пускай Он возьмет контроль. Дух Святой, дай откровение каждому человеку сегодня об этой проповеди. Дай пошли откровение об Иисусе, чтобы мы могли знать. И позволить Иисусу проявляться через нас. Если мы это поймем, мы все начнем действовать силой и могуществом. Но поэтому, когда Бог мне это открыл, я по-новому читаю Библию. Теперь я люблю читать Библию, как никогда раньше. Особенно Евангелие. Потому что когда я вижу Иисуса, я вижу, Он же во мне. Вот Он здесь. Он это сделает и сейчас. Он это скажет и сейчас. Уподобьтесь Иисусу. Это значит изучай Иисуса. Меняй свои мысли, свои там все грязи, которые ты накопил за свою жизнь. Замени это Иисуса. Замени это Библией. Изучай Иисуса, уподобься Ему. Подражай Иисуса. И начни спрашивать у себя, сделает ли это Иисус? Сделает ли так Иисус? Если Он так не сделает, позволяй Иисусу, чтобы Он вышел и сделай как нужно делать. Аллилуйя. Филиппийцам 2:5. Откройте языка. О, Господь, я доверяю Тебе, что это дойдет до нас во имя Иисуса. Что мы начнем относиться к Иисусу как человека, который возле нас. Дорогие мои, Он возле Тебя. Дорогая моя, вот Он возле Тебя. Развивай свое воображение. Вот Он возле Тебя. Он здесь без проблем. Все равно, знаешь ли ты этого или нет. Он там. Полезно, конечно, чтобы знать. Поэтому знай это и действуй соответственно. Он есть дух, и Он здесь. Ты можешь ощущать Его. И многие из вас, вы всегда ощущаете Его во время поклонения, во время прославления, во время... Вы чувствуете, что да,
Он наполняет вас. А вы должны всегда так двигаться. Всегда иметь его возле вас. Он говорит, я держу тебя за правую руку. Он возле вас, и он внутри вас. Когда я болею, когда кто-то что-то у меня не то, я говорю, Иисус, ты во мне, прояви свою исцелительную силу. И я закрывал, я себя сандей убираю, и говорю, Иисус приходит, являет свою силу. Когда мне надо молиться за человека, я говорю, Господь, не я буду молиться, я никто. Но ты проявись. Я возлагаю руку, но я не вижу свою руку, я хочу видеть руку Иисуса. Вот он, делает это. То есть, отпусти себя и приводи Иисуса в действие. Скажи ему просто, я всего лишь сосуд, я всего лишь тело, через которое ты действуешь, но ты действуешь. Филиппийцам 2:5. Ибо вас должны быть, не может быть, должны быть те же чувствования, какие и в Иисусе Христе. Почему? Потому что Он вас. И Он возле вас. Он ходит с вами. Спит с вами. Им вы существуете. Им вы двигаетесь. Им вы существуете. Им вы делаете все то, что вы делаете. Но лучше для вас, чтобы это знать, что Он возле меня. И когда мы прославляем Господа, почему я танцую? Потому что я знаю, что Он возле меня. Я представляю Его на троне. Перед Богом, дать ему. Это как во время Римской империи. Или во время Ирод и другие кесари, они сидят на столе. И они зовут молодые женщины и молодые, чтобы они танцевали. То лучше танцуют, они говорят, проси, что ты хочешь. Они прославляют царя. Но я не прославляю римского царя, я не прославляю Ирода, я прославляю того Бога, кого прославлял Давид. Я знаю, что он, и когда я это делаю, я знаю, что он здесь, на небе где-то далеко. А он вот, он тут, и я начинаю прославлять его энергично, да. И мне хорошо, я, аллилуйя. Вас должны быть такие чувствования, как Иисус. Когда ты хочешь молиться с Отцом, посмотри, как Иисус молится с Отцом. У него было полное спокойствие. Он же в тебе, вот, Отец, я благодарю тебя, что ты всегда слушаешь меня. Так просто. Так просто. И в следующем мгновении он воскрес мертвого. Потому что до этого он всю ночь общался с Богом. Молитва — это наслаждение для него. Он всегда бывает с Отцом, он знает, что вот Отец с ним. И ты тоже знаешь это. Не я это делаю, он же делает это. Отец, пожалуйста, во имя Иисуса. А тебе надо просто приказывать. Вы видите, Иисус не говорит, Отец, изгони этого духа, пожалуйста. Нет. Иисус сам изгонял. Поэтому тебе надо говорить, делать вещи, как Иисус делал. Во имя Иисуса я приказываю, выйди вон, но не от твоего, не как бы от себя. Но Иисус это делает через тебя. Но ты говоришь, потому что у тебя есть плоть, но нет этого языка. Он есть дух. Поэтому ты должен это говорить, я во имя Иисуса. Вот, это во имя Иисуса, оказывается, что это дает знать, что вот Иисус здесь, стоит за тобой. Аминь. Аллилуйя. У вас должны быть такие чувствования. Когда я думал, раньше, когда я считал это, те же чувствования, которые у Христа Иисуса, я думал, что мое когда кому-то плохо, ну, иногда, бессмиренным, как Иисуса, или со времени. Но временно, иногда так, временами. Нет, зачем временами? Когда Он возле тебя всегда. Каждый раз ты просто ходишь, как Иисус. Говоришь, как Иисус. Чувствование Иисуса, просто позволяй Ему, знай это, в твоем осознании, говорю, Господь, прояви свое счастье, пускай твое чувствование будет через меня. Позволяй Ему просто проявляться через тебя. Вы понимаете меня? Закройте ваши глаза, преклоните вашу голову. Общайтесь с Иисусом. Я благодарю тебя, что ты есть здесь, что ты так близок. Ты так близок. Ты так близок.
Ти так близок, ти так близок, ти так близок. А що ви ти всегда нам не знать. Представляй его после себя. Он там. Ты можешь обнять его. Он там. Слава тебе, Иисус. Поговори с ним. Он был на твоем месте. Теперь скажи, что ты готов представлять его. Чтобы Дух Святой учил тебя, чтобы Иисус мог возрастать тебе в твоей жизни. Чтобы Бог мог совершать все его дела. Иисус мог совершать все то, что Он делает здесь на земле. Через тебя. Не ты это делаешь, но Он в тебе. Все равно Он там. Он это сделает, если ты только позволишь. Поговори с ним. Он же так близко. Он не только внутри тебя, он тут рядом с тобой. Он окружает тебя, ты окружен им. Он могущественный, великий Бог. Он есть Дух Святой. Господь, я благодарю Тебя, что Ты здесь. Я молюсь, Господь, чтобы Ты показал нам Иисуса. И что Ты дал нам, чтобы Ты дал нам благодать. Выпустить Иисуса через нас. И чтобы Иисус мог проявляться через нас во всех Его качествах. И Дух Святой, Ты был послан сюда на землю, чтобы учить нас об Иисусе. Чтобы открыть наши глаза к Иисусу. Я прошу Тебя сегодня, научи нас. Открой нам глаза, чтобы мы